есть у нас тварины, так сказать, позывной рыжа, которая охраняет всю местность, помогает нам патруливание, так сказать, и, выявление, так сказать, недобро настроенных элементов, которые пытаются пройти, пройти сюда на цей пост. Они вас сигнализуют? Да, я же, конечно, круглые сутки. Как зовут собачек ваших? Собачка одна рыжая и один мишка. Есть у нас такой мужчина. Вилки, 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 вилки. <реклама> у вас какие-то тварины есть на позициях? Да. <laughs> <laughs> какие? <реклама> <laughs> Боевые. Еще летом здесь рождались. Щенки, котята. Вот с нами. Идет обстрел, мы в окопах, и они рядом бегают загоняешь, не уходит. <свят> Под ногами путается. А для чего они потребны? Ну как, ну кошку погладил, уже стресс ушел. Прижал щенка, уже радостно на душе. Ты о ком-то заботишься, о ком-то, кто нужен, нуждается в твоей помощи, в твоей любви. Как их звать? Кошку сепаратистка. Это так разумеется цель. и популярная я даже так, А собачку? Ой, щенков не помню. У нас их четыре человека, четыре человека. Вот видишь уже животных говорю как о людях. Но они с нами службу несут. Реально с нами службу несут. То есть сегодня вечером начался туман сел до самого утра. Ну ты видишь и не везде и собачки очень хорошо контролируют проходы. То есть они постоянно на позициях с нами. Чуть что, сразу дают сигнал. Ну и туда сразу обращаешь внимание, смотришь приборами, проверяешь. В общем, собачки у нас как люди, да и кошечки тоже. Белка хорошая. Белок. у нас пытается исключительно тушенкой и мясо. Она уже в болоте, понял? Она на сено. Да. Он чисто плотненькая. Белочка, белочка, иди сюда, иди. Иди, иди, хорошая, иди, моя девочка, иди, иди, иди. Что-то у нее слабкой. Это, ну, в принципе, сепаратистская собака живет тут в селе. Вот. Но ну, она к нам приходит, нас любит, привыкла уже к нам. Вот, то неделю назад где-то было вообще, она не подходила никому, обходила лагерь кругами. Ну вот уже смотрите. Да, клещей вытащили с ней, лапку подлечили, ну, так, подкормили. Что она есть у вас? Да, она есть у нас нормально. Тушенкой питается, потом волонтеры передают нам... Э ну, сюда. недавно передали нам свиную ногу большую, то ей там было, что кушать, поправилась трошки, была худющая такая, да? Да, белочка, белочка, иди сюда, иди, хорошая девочка. Просто для души, она не гавкает, не это самое, но так, для души, единственная тут животина. А, еще мыша у нас живет у нас в этом, в УАЗике, в таблетке нашей, живет мыша. Ну и все, вот такие две. Блиндажи своя есть. Ну, не знаю, сколько блиндажей, у каждого своя кошка есть. А для чего они? А тут мыши, все мыши вот это с поля по блиндажам поразбегались, они ну, спасают нас от, от мышей. Еще каких-то тварин тримаете? Нет. Вот эта качка была, ну она забрала артиллерия, и вот все коты. Котов очень много. Ну, я же говорю, в каждом блиндаже. Ну, коты и мыши, в общем, у вас да, домашние. и мыши. <laughs> Наши <laughs> друзья. Индюк был приблудный, растяжки снимал нам. Ну, что не слышно последнее время. А так. Зверя больше нет. На вогневой позиции у нас проживое. <laughs> Кочка. Яку було під час першої ротації сюди, хлопці знайшли підбиту качечку і залишили в себе. Так вона виходилася, і до цього моменту ось уже більше ніж 8 місяців, проживає тут за особовим складом. Являється талісманом цього підрозділу. А кіт кіт Ну, кота ми використовуємо, скажімо так. В цілях знищення інших маленьких животних, які приходять до нас частенько в гості з полів, з сусідніх окресностей теж проживає з нами, регулярно харчуються у нас і охороняє нас від шкідників маленьких. Як звати обох? Мужики, як кота зовут? Ну, вроді Катя кажуть. О, то Галя, а то Катя. Качку звуть Галя, а кота зовут Катя.